влажном кашле можно использовать амброксол, можно использовать тот же плющ, можно использовать чабрец. Единственное, смотрите, не переборщите, если будете использовать алтей. Он вызывает рвотный рефлекс, поэтому помимо того, что отхаркивающее действие, он может спровоцировать рвоту. Особенно смотрите с этим у деток. Еще, когда кашель начал уже откашливаться, не забывайте пить побольше жидкости для того, чтобы не пересохла мокрота в бронхах, что может стать основанием для воспаления легких. Поэтому берегите себя, смотрите другие мои видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. До новых встреч!